Андрей Ярмоленко существенно добавил как раз в тактическом плане. И сегодня Андрей Ярмоленко был одним из центральных персонажей на футбольном поле. Давайте посмотрим, что он сказал после сегодняшнего поединка. Перебегали суперника, или переграли? Ну, я не считаю, что перебегали, потому что Днепр тоже всегда славился своими физическими кондициями. И всегда как бы, играли с первой до последней минуты, никогда не останавливались. Я думаю, что очень грамотно мы сегодня сыграли в обороне. Все, все без исключения оборонялись и при возможности атаковали. Сегодня вы достаточно много отработали на защиту. Это настанова Рыброва перед матчем? Ну да, и тренерский штаб просил. Я сам понимал, что конечно, если Данила оставить один в один с Коноплянкой, то ему будет очень тяжело, потому что все знаем, что Женя может один в один обыграть любого соперника. И нужно было помогать. Поэтому приходилось немножко больше отрабатывать в обороне. Андрію, Динамо попереднього сезону і Динамо цього сезону, ну склади майже однакові. От лише Кравця не було попередньому сезоні. А що змінилось? Інша команда в цьому сезоні? Ну, не хотілося б да, там кого-то винити або на кого-то щось перебрасувати. Я думаю, ми самі винувати в прошлому году, що у нас нічого не вийшло. Наверно, ребята... При... Сами поняли, что нужно биться за этот клуб и стараться. Начали все прислушиваться как бы, к главному тренеру. Я не могу сказать, что в прошлом году не слушали, но все как бы видят, что то, что он делает, дает результат, и все верят в это. Наверное, это и помогает нам выиграть.